Всем привет, ребята, сегодня играет Метель. Да, ребята, сегодня у нас планы. Это знаете, что сделать надо нам? Я вам покажу, как взять маску кролика. Это довольно очень простое задание. Самая простая, мне кажется, маска. Так, вот. Выбрано. Начать играть. Заходим за Алана. Так, ребята. Давайте. Берем отмычку, открываем. Блин, что-то тупит. Это из-за записи. Болторез у нас тут. Это ёперный театр. Вот он у нас тут молоточек. Молотком мы разбиваем вот это вот. И берем ключ. Ключ от вот этого вот ящичка. Берем. Изолентой мы перекручиваем вот это вот. Потом возвращаемся в клетку. Все. Так. Сейчас он придет. Вот он. Подождите. Все закрыл вроде бы. Мне кажется, это самая простая глава из всех. Так, выходим отсюда. Ничего нету. Давайте теперь включаем панель управления. У меня это код, я помню. Он всю игру будет. Это вот код. Сначала вот этот вот. Циферка вот тут. Вторая циферка вот тут. Третья циферка вот тут. И четвертая циферка вот тут на коробочке. Теперь берем болторез, приседаем, открываем. Вот это вот спускаем. Просто на нее нажать. Там ничего у нас нету. Давайте поищем. Может, тут нету. Вот она. Дверной засов. Это нам пригодится в конце, потому что он у нас только один. Так. Берем гвоздодер. Отрубаем вот эти вот гвоздики. Календарь мы, конечно же, ставим. Нет. Так, стоп, вот сюда вот надо. Вот так, вот это. Только вот эту вот веревку ни в коем случае не трогайте, потому что ее нельзя убрать. Потому что она провалится на пол, и ее нельзя будет убрать. Я не знаю, почему так. Так. Ну что тут? Нет. Тут рукоятки нету. Тут. Вот она, да. Берем рукоятку. Идем вот сюда вот. Берем наш гаечный ключ. Дверь закрыть. Включить. Ну ничего, вроде бы не забыл. Все. Самая легкая глава, я вам так скажу.
немного микрофон погромче сделать. Наушники, точнее. Да, показалось. Просто он слепой, наверное. Так, мы теперь включаем панель, дверь открываем и бежим вот сюда вот. После этого гаечный ключ. Потом вот так вот. Выламываем дверь. Не дверь, а вот эту вот фиговинку. Потом вот тут будет рычаг. Все, понял. Идем к нашей панели. Закрываем дверь. Включаем панель управления. Все. Можно закрывать. Вы можете в ванной вообще ничего не закрывать, потому что он даже туда не пойдет. Панель управления он, потому что вон там вот по любасу будет не рычаг, а этот отвертка у нас будет. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Так, пока он выходит, у меня эта маска уже кролика есть, так что я вам просто показываю. Панель управления. Дверь открыть. Вот рычаг теперь берем. Дверной засов. Вот просто на дверь нажимаете, и у вас дверной засов. Включаем электричество. Включаем лифт. Идем сюда. У нас еще будет кирка. Вы не забывайте об этом. Так и должно быть. Так, ребятки. Давай, быстрей. Ребята, подписывайтесь, ставьте лайки. Вы чё, я вам пытаюсь показать. Сейчас. А ну живо открывай дверь. Мы ему не открываем дверь, по любасу. Теперь идем вот сюда вот. В следующей серии я вам покажу, как спасти Беллу. Да, в следующей уже серии только. Пока-пока. Вот, у нас вот это. Вот тут циферку запоминайте. У меня тут 7. У вас есть вот такая вот пилка по металлу. Открываем ее. Все. И сейчас смотрите, просто оти-боди. Бозички. Бозички. Жалко собачку, что мы ее не можем выпустить. Вот тут будет лежать у вас маска. Вот тут код надо. Вон там вот код, я помните, циферка 1. 2 циферка у нас вот тут, смотрите. Вот тут. У меня 5. У меня 7, 5. 7, 5. И последняя циферка. Вон там вот. Собачка, привет. Я помню, ты меня кусала. Мы, кстати, можем даже к маньяку зайти. Но мы это, когда я вам покажу код. У меня 7, 5. У вас другой может быть совсем. И мы забираемся вот сюда вот. И у вас тут будет 4. У меня 4. Это у вас по-другому будет, наверное. Мы, кстати, можем даже к маньяку зайти, он нас не поймает. Смотрите, мы заходим к маньяку. Всё. И вот он нас не поймает даже. Мы хоть что сможем делать, только он нас не поймает. Привет, привет. Он даже нас не хочет спамировать. Могу тут все пооткрывать. Он даже нас ничего не сделает с нами.
что открыто. Просто все открываем. Только смотрите, в эту не заходите, вы сразу же умрете. Так. Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Мы, кстати, можем даже вот это вот дернуть. Ребята, вот тут-то, кстати, Эмиля была. Заходим вот сюда вот. Теперь тот код, помните? Ну просто смотрите, вводим сюда вот. У меня 7, 5, 4. Все. И открываете дверку. И вот тут у вас будет маска зайчика лежать. Вот тут вот. Прям на этом месте. Вот так вот будет лежать, смотреть. Вот там вот, кстати, вон, видите, какой-то баг. Это от лифта. Смотри, Егор. Это от лифта. Штука. Куда она ушла. Мы даже можем в этот дом зайти. Смотрите, мы заходим. Это отсылка к 3 главе. Вот, смотрите, вот она. Это от лифта. Так что, ребята, вот такое вот видео у нас получилось. Давайте с собачкой прощаемся. Пока-пока. Утибозички. С нами играется. Пока, собачка. Жалко, что мы ее не можем спасти. Так, мы просто вот сюда вот идем. Главное вам не застрять. И открываем ей. Все. Все. Ребята, мы прошли метель, первую главу, и я вам показал, как еще сделать, массу кролика. Еще вам показал, как пройти эту. Так что всем удачи и всем пока-пока. Мы будем прощаться, да? Так что всем удачи, всем пока-пока. Будьте на связи, пишите комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь, жмите колокольчик и отправляйте своим друзьям, потому что это мне поможет для моего канала. Так что всем удачи, всем пока, пока-пока. Пока.